попытка проверки звука была неудачная, проверки звука была неудачная, поэтому проверяем еще раз. Для нас важно, чтобы микрофон работал, чтобы все получилось замечательное видео. Печи производства группы компании КДМ. Передо мной печь камин КИФ в облицовке кирпич цвета шоколад. Печь состоит из двух корпусов. Получается, внутренняя часть — это шамотный сердечник, сложенный на раствор. Все согласно технологии. У нее канальная система дымооборотов. Утопленник перекрыт плитой, чугунный настил. Когда нагревается духовка, дверки открываем и загружаем сюда противень, заряженный какими-нибудь интересными штучками. То есть блюдо какое-то вы там придумали. Вот здесь можно готовить рыба, картошку, мясо. Можно ставить чугунки и все вот это готовить. И камин, и печь. И готовить, и балдеть, сидеть возле костра, смотреть огонь и наслаждаться уютной атмосферой от работы костра, то есть как дрова щелкают и все остальное. На этом объекте наш заказчик говорил о том, что у него пол холодный, в связи с чем мы продумали, то есть предложили такую идею, как запустить конвекцию под полом. Снизу под фундаментом мы завели 3 трубы и направили их под пол, то есть вот в 3 стороны, влево, вправо и прямо. А с обратной стороны комнаты мы сделали конвекционные решетки, поставили. Получается, что воздух прогретый здесь поднимается в помещение, поступает через решетки вниз под пол и по трубам притока, которые заложены у нас в фундаменте, поднимаются под камин, попадают в межконтурное пространство, то есть заполняются, прогреваются и также выходят в помещение. Происходит вот этот круговорот, и пол должен быть, по идее, теплый. Но у нас второй запуск, мы вчера запустили в эксплуатацию эту печь. Поэтому, как работает система конвекции, мы еще не проверяли. Но обязательно заказчик наш даст обратную связь, и мы с вами этим всем поделимся. А может быть, даже приедем и снимем отдельный фильм про вот эту конвекционную систему обогрева вот этого помещения. Комната у нас 5 и 8 длина. В принципе, большая комната. В данный момент ребята занимаются сборкой инструмента, то есть наводим чуть-чуть порядок, так сказать, за собой все это убираем, все это лишнее. Вот вообще печь устанавливается без пыли, без грязи, если будет все готово, то есть основание фундамента и все вот эти остальные мероприятия. Но мы здесь зашли, здесь был деревянный пол, а на деревянный пол такая печь не встанет. Нужен фундамент. Вскрывали пол, резали, после чего провели вот эти притоки, то есть трубы установили, заармировали и залили сюда больше куба бетона. Так что на связи, друзья. Подписываемся, комментируем и покупаем печи.